Всем привет. Хочу показать одну вещь. Это не нож, хотя вроде как канал ножевой, и нож на экране тут лежит, промилле. Вот. Ну, я хотел вам показать прикольные ножницы. Вот. Ножницы от фирмы Victorinox. Значит, вот такого вида. Значит, они... Сейчас я их вытащу. Вот. Они, значит, вот в виде такого аиста. В общем, прикол полный. Я их подарил жене своей. Вот, смотрите. То есть вот как-то так. Вот. До сих пор прям удивляет. Вот. Такие вот ноженки интересные. Жена довольна. Ну, она для вот шитья всякого там, еще что-то делает там. Вот. То есть ей это нравится очень. Я их просто увидел однажды в каталоге. Вот. Я решил ей так и подарить. Вот. То есть вот такие ноженки. Вот. Хотел вам показать. Вот. Всем всего доброго. Всем пока.